люблю смотреть Катю и Варю. Смотрю их по ночах, потому что не то, что я не просмотрела серию, я не могу заснуть. И стараюсь когда уже надо идти в школу, заснуть. Так, я сейчас покажу одно из их видео, которое мне очень понравилось. 8 месяцев. Твое хобби. Это мое хобби, это снимать видео и танцевать. Как твои родители относятся к тому, что ты снимаешь видео? Мам, как ты относишься к тому, что я снимаю видео? Кто пошел на Тодес первым? Варя или ты? Ну как? Можно сказать, что мы пошли в одно время, но на самом деле там первое, второе занятие, как бы я ходила на Тодес, а потом там на третьем занятии она пришла, и мы сразу подружились. Но ну, фактически я пришла первая, но там на два дня это не суть важно. смотрела очень долго. видео на своем телефоне, но я снимаю на И нашла их видео. Это видео. Сейчас Могу показать, например, вот тут Катя и, и, и сегодня мы снимаем вызов принят. И первый на сегодня это душ в одежде. А так. Вы поняли, что оно что-то не хочет загружаться? Я вам покажу девочку. Оп, начала загружаться. Теперь даже ничего не Ты снимаешь офигенные вот. видео, но не все люди тебя знают. Я буду стараться. Вы классно снимаете, вы офигенные. Но я думаю, если пройду и спрошу на улице, вы знаете, кто такая Катя Адышина? Мне скажут нет. Если я спрошу, вы знаете, кто такая Катя Клэп? Мне скажут, конечно же, да. отвечали конечно это популярная видеоблогерша, которая снимает офигенные видео ну вообще это так а ты популярная ты снимаешь офигенные видео но не все люди тебя знают и я буду стараться как можно лучше тебя афишировать чтобы все знали кто такая ты и Варвара сте Ведь мне, мне кажется, очень что люди, не очень снимают... не Сте. она говорила очень обидные слова мне очень не понравилось. Поймите, даже я скажу. Катик, если она или Варя видел, может он видел, Им настолько неприятно. Я знаю, потому что если мне даже так сказали, мне тоже было неприятно. Итак, вы увидели, кто такая Катя, кто такая Ваня и какая-то девочка. Всем кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.